Привет! Сегодня у нас такой небольшой уличный тест двух продуктов от Würth. Сегодня именно тест, не обзор, минимум слов и максимум дела. У нас сегодня на обзоре HHS Clean. Это средство для удаления всех типов смазок, в том числе и сложных вюртовских. И Würth тефлоновая смазка HHS Grease. Смазка с тефлоном, то есть основа полусинтетика и тефлон. В чем плюс, что когда масляная пленка уйдет со временем, тефлон остается на поверхности и продолжает защиту. Как вы видите, здесь внутри шарик. То есть перед применением надо заболтать, чтобы все это размешалось. Смазка у нас белого цвета. Сейчас вы все это сами увидите. Почему два средства? Сегодня мы будем смазывать петли в автомобиле. И они когда-то кто-то их чем-то мазал, может быть не мазал, неизвестно. Поэтому, естественно, сначала удалим все, что там было старое, неизвестно, что там было, но мы будем это удалять. Дальше нанесем новую смазку. То есть посмотрим весь процесс, и в принципе так делать правильно. Потому что с петлями ладно, еще более-менее. Например, направляющие люков, направляющие сдвижных дверей, там обычно просто грязь. Там масло смешанное с грязью, с пылью и так далее. И наносить недешевую и высокоэффективную смазку на вот эту грязь смысла нету. Потому что этот очиститель еще обладает свойствами праймера. Он удалит грязь и он подготовит поверхность для лучшего сцепления новой смазки. Поэтому приступим. Начнем, соответственно, с очистки. Убираем защитный колпачок и немножко почистим поверхность. Здесь можно наносить смело, поскольку очиститель не влияет на лакокрасочные покрытия и, в общем-то, ничего не повреждает. Старую смазку убрали. Можно протереть, чтобы показать, что остается практически сухой металл. Никаких следов старой смазки, ничего не остается. Причем высыхает мгновенно, никаких жирных следов. Если где-то было много смазки, вполне возможно, что старая смазка может подтекать. Поэтому имейте под рукой какую-то салфетку ненужную или полотенце, чтобы лишние подтеки какого-то жира и так далее, все это можно было убрать. Итак, мы очистили. Сейчас, соответственно, переходим к смазыванию. Как уже говорил выше, обязательно взболтайте хорошенько для того, чтобы все содержимое перемешалось. Классным отличием продуктов Würth является то, что специальная запатентованная технология баллона, и все средство уйдет до конца. То есть не будет такого, что газ ушел, средство осталось, причем наносить вы можете как хотите, под любым углом. Ну и, соответственно, наносим. Немножко разработаем, соответственно. Нанесем, разработаем, чтобы все распределилось. Как видите, смазка белого цвета. Большой плюс, когда смазываете петли, тут сложности никакой нет. А вот когда будете смазывать какие-то механизмы, то у вас всегда будет видна точка смазки. По поводу того, что где-то остается часть, можно либо закрывать салфеткой, либо потом точно так же очистителем смазок пройтись. Он легко вообще и без труда убирает все следы, которые у вас были. Вот таким образом. Дальше оставляем. Но в целом уже можно пользоваться. То есть, в общем-то, как говорится, продукт готов к применению. Вот таким образом. На втором видео, на втором тесте будем смотреть, как мы удаляем эту же HHS Grease после 3 месяцев. То есть ранее на другую петлю был нанесен HHS Grease, попытаемся удалить его HHS Clean очистителем и заново перенанесем, то есть чтобы показать, как работает. Поэтому пока все, и не переключайтесь. Всем привет! Сегодня снимаем второе обзорное видео о продуктах HHS Clean и HHS Grease. Сегодня у нас задача простая. Мы ранее наносили смазку 2 или 3 месяца назад на петлю. Все нормально, все работает, но мы сегодня будем тестировать очередной раз очиститель HHS Clean, который чистит от любых смазок, в том числе от сложных, таких как Würth. Ну и далее повторно еще раз нанесем HHS Grease для того, чтобы все-таки смазка была. Поэтому для начала почистим. Дальше можно протереть. Удаляет оно все без проблем, не остается никакого следа. Поверхность будет сухая. Плюс HHS Clean обладает свойствами праймера, то есть подготавливает поверхность для лучшего сцепления
с другими, с другими смазками, которые вы дальше будете наносить. Поэтому старую убираем. Старую убираем, будем наносить новую. Будем наносить новую смазку, наносить будем аккуратно. Подставим для этого какой-то листок, потому что в прошлый раз наносили, немножко разбрызгивается. Смысла большого смазывать то, что нам не надо, нету. Вот, поэтому будем сегодня более точечно делать это все. Помните про то, что необходимо хорошенько перемешивать перед нанесением. Ну и все, в общем-то. Сейчас немножко распределим, чтобы смазка распределилась и осталась на дверях. Первое время может быть звук, пока она еще текучая. Дальше абсолютная тишина. То есть вы не услышите ничего. Никаких лишних звуков, никаких посторонних шумов. Все будет абсолютно чисто. Ну и можно по желанию смазывать немного петли. Большой необходимости здесь нету. Скрипят не петли, скрипит именно этот ограничитель. Поэтому основное внимание уделите, конечно же, ограничителю. Причем легкость открывания, открытия, легкость, бесшумность. Ну, вы будете в восторге. Смазка постепенно. В чем плюс? То есть она наносится как аэрозольная смазка. А когда застывает, становится консистентной. То есть она везде проникает, везде хорошо попадает, но после застывания никуда не течет. Видите, вот она на петлю нанеслась, она продолжает там оставаться. То есть все четко. Можно немножко добавлять, можно не добавлять. Но после первого нанесения все работает четко, никаких шумов, никаких скрипов. Все работает четко и идеально. Поэтому обращайте внимание на то, что важно правильно подобрать смазку и правильно подготовить поверхности. Сначала убираем старое, можете с применением полотенца в том числе, не просто поливать. Дальше смазываем новой смазкой. Идеально подходит также для люков, для петель капота, для замков багажника. То есть это реально классная, незаменимая вещь. На этом пока все. Следите за нашими новыми роликами.